Николай Должанский рад приходу своей девушки Анны на проект и решил, не мешкая, отметить с ней это событие. Не надо так делать. Я не полоскаю рот вином. Это называется провести дегустацию. Я только на 1 минуту отойду в душевую. На 1 минуту. Ну давай быстрей. Что ты улыбаешься? Мне хорошо. Совсем чуть-чуть. Никит, ну что, прошло? Вот и все. Не надо бить меня ногой под столом. А что ты все скрываешь? То, что я тебе говорю, хватит пить. Я не пью. Что тут пить? Это слабоградусный виноградный сок. В нем меньше алкоголя, чем в кефире или в квасе. Я тебе отвечаю. Пускай будет так. Ничего не меняется просто. Аня, я сейчас еще раз схожу. Да что ты как этот-то? Чего опять? На 1 секунду. Какой-то странный ты, чувак. Коля. Коль. Коля. Теперь к тебе вопрос я вспомнила. Зачем ты нюхал колготки? Аня, я понюхал колготки из чисто практических соображений. Грязные они или нет. Надо их стирать. Надо их стирать или не надо их стирать? А на голову зачем одел? Подожди, до этого дай. Уже реально не смешно. Ну что я не так сделал? Фу, потому что ты уже пьяный в ноль. Фу! Он в туалет бегает все. Кристин. А он там... Ах ты ж собака, а, Коля! А я... Ты нормальный, что ли, Коль? Ты ненормальный, что ли, а? Коля! Что ты делаешь? Ты я не пойму никак. Ты меня достал, я сколько делаю на тебя. Ты что делаешь, а? Ты что делаешь, Коля? Ты что такое, а? Ты меня достал уже с этим. Смотрю, бегает, говорит, у меня с почками проблемы, говорит. Крис, ну мне нравится алкоголь. Колян, ну ты чё? Ну не с горла же водяру. Ну, если рюмок нет, тогда с чего? Коль, ты в хлам. Коль, так, ну-ка тормозь. Что я тебе сказала? Аня! Ой, боже. Где тут мусорка? Кошмар. Ой, кошмар. Вот так, вот так. Понятно? Понятно? Мало. Аня. Тебя как зовут? Чего? Тебя как зовут? Ты ненормальный? Тебя как зовут тебя? Я тебя просто снимала, да, вот для того, чтобы ты понимал вообще, как ты вчера выглядишь. Ой, ну это ужасно. Ты просто понимаешь, посмотри на свое поведение. Смотри, нам поржать, смотри. Давай. Коля, Ксения, заметьте, я... Смотри. Но я сажусь, да, на костер. Да, ты садишься с задницей на костер. Это же вообще нормальные вещи. Ксения. Так все взрослые люди делают. Как видят костер, сразу с задницей туда прыгают. Ксения, заметьте,